Всем доброе утро! Сегодня у нас 25 мая. У нас был первый гром. Раньше был такой стих: люблю грозу в начале мая. Но наш первый гром был не в начале мая, а 25-го. Значит, все-таки к нам пришло лето. Сегодня очень тепло с утра. Градусов 10, может чуть побольше, 12. В воздухе такой ветерок такой тепленький. Все-таки чувствуется приход лета. Сейчас погуляем, посмотрим последствия погоды вчерашней вечерней и ночной, когда был шквалистый ветер. Я думаю, ну все, там, наверное, все унесло. Вчера сажала я цветы в кашпо. Думала, моим цветочкам, наверное, все, крендец. Ну вот тут вот я сверху посмотрела одним глазом. Вроде они это живенькие. Ну, сейчас мы с той стороны обойдем и посмотрим. Хотела видео посвятить томатикам. Ну, как информационные программы выходят чрезвычайные, так и у нас. Сейчас посмотрим, как себя чувствуют наши цветочки. Вот пеларгошки наши. Это мои. Не семян, а просто те, которые росли дома всю зиму. Вот. Тут вот барвиночек, петунечки, розочка цветет. Перчик мой ждет высадки. На этих выходных буду уже высаживать все. Я всегда высаживаю 28 мая, не раньше. Я не тороплюсь, как всегда. Вот они. Как вы тут? Как ваши делишки? Ну, тут плюс была лестница, тут вот березы, дом. Все-таки защищала. Они тут не на открытом пространстве находятся, все-таки в закрытом. Так что все отлично, все хорошо. Вот, там у нас посажены колеусы. Это те, которые я выращивала из семян своих. Петуньки, которые тоже выращивала из своих семян. А тут вот мой горшочек. Это моя работа. Я занимаюсь плетением таких кашпо. И вот. Сейчас пока посадил петуньку, потом посмотрим, как она разрастется. Буду выкладывать свои фоточки. Так, что, пойдем дальше, посмотрим, что у нас, как делишки. Тут вот пустые еще кашпо. Это и устомку будет сажаться. Так. И здесь вроде все хорошо. Но это взрослое растение. Как говорится, ими нипочем. Их не поломала. Я все-таки переживала больше за рассаду. Вот это у нас юка. Здесь я вчера... Так. Вот за что я люблю муравьев. Вчера посадила здесь виолку. Видно, что происходит, да? Муравьи энергично начинают ее закапывать. Я их вчера тут немножко повредила, домик. И они мне теперь мстят. Виолку закапывают. Эти какие. Каждый борется за свой кусочек земли. Так, вот эта розочка, вот эта вот розочка молоденькая немножко оклемалась. Так, сейчас вот. А та, которую я прошла, вот где вот нас перкала, считаю, что будет зарасти заново, так как она все-таки у нас очень сильно пострадала. Вот вишенька. Что-то я вишенок на ней не вижу. Цвела, конечно, хорошо. Что-то я ни одной вишни не вижу. Скорее всего, значит, были пустоцветы. Ну ничего, еще посмотрим попозже. Может быть, я не вижу просто. Так, что... Так, а это молоденькая вишня у нас. Как ваши дела? Ну, здесь, может быть, парочку будет ягодок. Вижу здесь пару. А вот это моя калинка. Вот она, красоточка. Я ее решила
формировать в виде штамба. Калина на штамбе. Вот. Вот она идет в один ствол. Я все убираю. Вот здесь привязала ее, чтобы она вот была такая ровненькая. Потому что ведь обычно, если на штамбе выращивают, там берется профессиональный прямой штамп, и на нем прививают растения. А у меня растение растет на собственном стебле. Так что будем формировать. Попозже я прищипну. Она цветет, и я прищипну. Ой, ну красиво я называю. Красоточка, смотрите. Прям настоящая зефирка. Я так и называю. Зефирки. Вот. Пойдем дальше. Что у нас здесь? Здесь у нас красная смородина. Я вижу, что ее будет много. Очень много. Прям вот. Почему-то камера всегда не передает то, что видит глаз. Смотрите, сколько ее. Это вообще, смотрите, какая она красотка. Сколько будет ягод на ней. В том году на ней тоже было очень-очень много ягод. Вот. Здесь у нас черная смородина. Вот. Малинка идет. Это у нас июньская малинка. Так, ее нужно уже подвязывать. Наклонилась вчера от дождя. Дает знак, что пора подвязывать. Так, грушка. Ты будешь в этом году грушка? Ну-ка, дайте посмотрим. Что-то не вижу. Цвела? Что-то все цвело, а плодов-то не вижу. Может быть, просто я не вижу. Возможно, может и будут. Это у нас вот вся черная смородина. Скажет, куда вам столько? Но я секрет не открою, для чего нам столько смородины надо. Пускай все думают, что мы столько едим. Секретик не расскажу. А это наша взрослая бульдонеш. Сейчас я обойду ее и покажу. Вот. Вот она, красоточка, зефирочка. Да какая ты красоточка. Смотрите, какая красоточка. Но она сейчас просто наклонилась от дождя. Она вся мокрая. Ну, смотрите, какая зефирка. Ну, там вон еще одна у меня. Зефирка. Вот вдалеке. Вон она, зефирка. Это доченька зефирка. Та была на штамбе внученька. Помладше. Вот. Здесь у нас спирейка. Не знаю, отойдет, не отойдет. В середине она дала некую поросль. Ну, не знаю. Надеюсь, что отойдет. Так. Вот она, зефирочка. Где такая зефирочка? Все на земле лежит. Вот. Тут у нас лилейники. Прекрасно себя чувствуют лилейники. Клематисы просыпаются. Вот. Все чувствует себя прекрасно, особенно после дождя. Вот, видите, как она наклонилась. Потому что шапочки тяжелые, и они к земле тянут. Вот дождик. Зефирки. Так, тут у нас клематисы. Тут у меня в кашпо колокольчики. Потихонечку все зацветает. Купенка. Ох, нифига себе, хвост тут и закрыла. Надо немножечко ее проредить. Такой моя хвосту красавица. Она такая красавица. Вообще. Фу, комары не дают останавливаться. Красивая расцветочка такая, прям вообще бесподобная. Она очень мне нравится. Все, примулки отцвели. Здесь у нас цветет драцена, хотя сказать купена. Купена-то вот она, красотка, цветет. Вот. Сейчас покажу. Очень красиво. Мне нравится, такая нежненькая. Цветет прям. Ой, никак не поймаю цветочки. Вот они. Вот она, красоточка. Цветет красиво. Мне нравится. Они такие нежненькие, такие благородные. Вот здесь вот надо клематис мне поднять. Он упал. Вот она, драценка белая. Цветет. Только начинает зацветать. Тут она еще
не развернулись цветочки. Тут непонятно что-то. Надо вот это убрать. Тут я все выкапывала, вот эту незабудку. Но она все равно занимает все пространство. Ой, все, комары. Прям 2 секунды остановилась. И все. Вот еще одна драценка. Это уже розовая. Вот она тоже. Красоточка. Мне нравится. Такая нежненькая. Благородная дамочка называю я ее. Ну, там наши розочки. Они тоже уже на бутончиках. Скоро зацветут наши розочки. Вот у них бутончики. Вот бутончики. Скоро красота у нас тут будет. Это у меня кто? Там англичанка. А ты кто у нас? Забыла. Ну, ничего страшного. Вспомню, скажу потом. Тут у нас хосточки тоже. Ой, после дождя все такие красивые, чистенькие, помытые. Огород наш сейчас некрасивый. Снимать мы его не будем. Вот. Сейчас вот так вот пройду. Снимать не буду, потому что сейчас эти тряпки, ну, некрасиво. Вот. Это у нас цветет земклубника. Ну, уже отцветает. Мне нравятся на ягодки. У нее такие вверх торчат, такие вкусные, сладкие. Вот. Так что ежик караулит. Он не караулит, он работает, он с лопатой. Это лягушка караулит. Вот еще тут и разные сорта клубники у меня растут. Я даже уже не помню, сортов 10, это точно. Вот. Это отцвели уже у нас, есть цветочки. Да правда, что ли? Как я тебя... Опа, вот уже насосался, да, комар. Да, остановился, все. Под тряпку значит, не буду снимать, там у нас. Надо ее убрать, эту тряпку, они больше поломают цветов, нежели сохранить. Вот я хотела показать, как цветет лен. Такой тоже нежненький такой цветочек. Вот, очень красиво. Шаловидный флогос белый цветет, там вот гвоздичка зацветать собирается. Тут сыр-бор. Не клумба, а сыр-бор я называю. Потому что у меня естественная природа. И естественные, как говорится. Ну вот видно, да? Тут нет такого, чтобы чисто выполотые были грядки. Вернее, клумбы. Я люблю, чтобы все было в зелени. Даже я в тропинках, сейчас бы люди здесь сделали, либо засыпали чем-то, неважно, что-то сделали. Я же посадила здесь клевер. Я люблю летом иногда босиком ходить. И когда ходишь по травке, оно вот это приятно, нежели там по каким-то бетонным. Но это основная дорожка, она нужна, так как здесь мы вывозим тележку. Вот. А между грядок я постараюсь везде что-то сделать, потому что мне не нравится вот это вот все забетонированное, все. Мне даже вот такого плана лучше нравится, там пошагово что-нибудь сделанная плиточка. Ты красавчик, колючий ты мой красавчик. Ну вот, погуляли, посмотрели. Да, красоточка ты. Вон я прям мимо нее прохожу. Прям зефирочка ты моя. Ты моя зефирочка. А вот мой любимчик идет. Идет мой любимый. Иди, мой сладенький. Иди, мой хороший парень. Ты хороший парень. Бандит местный. Всех бьет. Со всеми дерется. Да? Хозяин ты наш. Вот. Пойдемте покажу немножко помидорки и покажу, чем буду заниматься. Сейчас дойдем до теплицы, не буду камеру выключать, прогуляемся еще раз, посмотрим, что у нас тут. Гортензия у нас метельчатая, тут это розочка. В траве, да, в траве. Тут такая трава, осот. Во-первых, роза колючая, к ней не подберешься, а этот осот, он еще и не вылезает. Очень сложно ее. Я вырезаю, просто не выдергиваю, а вырезаю иногда ножницами. Так, что, пойдем посмотрим, что у нас здесь.
теплички. Так, дверь закроем, чтобы никто к нам не заходил. Ну что, будем смотреть на наших гадких утят. Вот наши томатики. Сегодня буду заниматься сейчас пасынкованием. Ну, я надеюсь, знаете все, что такое пасынкование. Это удаление вот этих междоузлях, где между стеблем и листьем, вот таких вот опаньки. Вот таких вот пасынков. Забыла, как называется, надо же с головы вылетело. Вот они, гадкие утята. Когда я в прошлых видео снимала пикировку томатиков, ну, они у меня были такие худенькие, длинненькие. Все некоторые писали, как можно такую страшную рассаду показывать на общее обозрение. Вот что происходит. Из гадких, страшненьких утят такие прекрасные лебеди. Но я на эти комментарии не обращаю внимания, так как я знаю результат, какой будет. Все хорошенькие, все сильненькие. То, как они попадают в землю, в те условия, где им вольготно, где им хорошо, где они себя прекрасно чувствуют. Они превращаются в прекрасные, сильные томатики. Ну вот, все, что я хотела сегодня, показала, рассказала. Сейчас буду заниматься, пока у меня еще есть время до работы. Я каждое утро встаю, пока с собакой погуляю, пока вот всех накормлю и выхожу в сад. У меня есть пару часиков, чтобы позаниматься садом. Я люблю работать больше в утреннее время, так как не очень жарко, свеженько. Вот сегодня после дождя вообще прекрасно, тепло, влажненько. Вот. Сейчас будем заниматься пасынкованием. Ну все, друзья. Всем спасибо, кто со мной, кто смотрит меня, кто комментирует мои видео, кто ставит мне в знак благодарности моих видео сердечки. Всем спасибо, всем хорошего дня, хорошего настроения. Занимайтесь своими любимым делом. Мое любимое дело – это сад. Ну, возможно, он не идеален, но природа ведь тоже, заметьте, она тоже не идеальна. Когда идешь, например, вроде смотришь по поляне или по лесу, да, вроде все красивое, но есть места, которые не очень красивые. Так же и у нас в жизни, не все же благополучно и все красиво. Но всем желаю красивых садов, хороших урожаев. Всем пока-пока.